Ну чё, братцы, всех приветствую. Это новая серия про 90-й Марк, а он же Самурай. В общем, сегодня тема следующая. Как вы поняли из названия, у меня появился снова какой-то стук в подвеске. А именно вот на кочке, именно левое переднее колесо. Не понимаю, что за херня. Насколько вы знаете, что шаровые я все менял, вот буквально недавно. Стойки я менял, саленблоки у меня все новые. Короче, подвеска у меня вся новая. Что надо, я не знаю. Что там может быть стучать? Шаровый у меня CTR. Хрен его знает, что там происходит с подвеской. Надо срочно смотреть, потому что, я думаю на все. Может быть бракованная шаровая и так далее. Я к чему? К тому, что за полгода шаровая CTR не могла износиться. Это хорошая шаровая, то есть не подделка, ничего. CTR шаровые тоже же подделывают. Вот, но в итоге я не знаю, на что грешить. В голову лезет куча мыслей, что может быть. Стойки, шаровые. Блин, все же я недавно делал. Какого хрена? Блин. Вот. Может быть там, шаровые менял, стойки менял, развальные болты в круг менял. Блин, что надо, откуда стук? Я вот даже не могу понять. Ладно бы я носился бы по ямам, там, как угорелый, там, летал бы, тачку бы не жалел. Окей, можно было что-то. Да я, каждую кочку объезжаю. Если там лужа с водой, я туда не езжу, я объезжаю. Вот, поэтому меня прям сильно настораживает. Вот, я еще ничего не делал, ничего не смотрел. Поедем все вместе, посмотрим, что может быть. У меня есть там пару мыслей, как это все диагностировать, то есть на эстакаде попробуем что-нибудь придумать. А перед тем, как мы начнем, большая просьба авансом поставить лайк и подписаться на канал. Потому что если вы не подпишетесь, то будете пропускать очень полезные ролики. Для тех, кто не знает и кто на мой канал зашел впервые, я объясню, что этого 90-ка я купил 2 года назад. И вот уже 3-й год я его восстанавливаю. И все, что я по нему делаю, выкладываю здесь на YouTube-канале. То есть вы можете зайти и посмотреть, там, как сделать, например, как поменять тормоза, обслужить, там, да, например, как сделать химчистку салона самому, там, да, без моющего пылесоса. Потому что моющий пылесос, я считаю, что он неэффективен. Потому что пока материал влажный, вроде бы эффект есть. Начинает все высыхать, пятна проявляются. Поэтому я снимал велюр родной и стирал его. В общем, можете тоже на канале посмотреть. Фары восстанавливал с полным разбором. Потом пороги переваривал, тоже все это снимал. Еще, кстати, одна из переделок. Уже 2 года прошло, я еще как ребенок не могу налюбоваться. Блин. И да, я занимаюсь изготовлением данных обшивок, которые могу выслать в любую точку мира. Материал называется Carpet, фирма STP. Только эту фирму использую, остальное это шляпа полнейшая. Она не подходит никак для интерьера салона. Ваша задача остается снять свои старые обшивки и вклеить мои новые, готовые уже по размеру. Все, ваша задача только подготовить поверхность карты к адгезии. Все. Материал самоклеящийся, ничего выдумывать не надо. По цене в круг выходит 5К, то есть 8 элементов. Раз, 2. Все, 8 элементов. Отправка в течение 2-3 дней. Как бы вам этот звук показать? В общем, я сейчас микрофон положу в ноги пассажира, так как же с левой стороны же стук, только с левой. Вот, и возможно вы что-то услышите. Сейчас какие-нибудь ямы найдем. О, что-то слышно вроде. Но вам-то еще лучше будет слышно. Потому что мне особо отсюда... И он проявляется не всегда. Через раз вообще. Деньги поднимаем, бро. 20, 10, 5, 2 или косарь, бро. Папа тоже хочет сына одеть Nike, бро. Деньги поднимаем, много не базарь, бро. Деньги поднимаем.
Kimi tahtalanlar bir tıptan Dağlarda aralayım Blay to play Kazık şişirtayım Şekin jerim şu etayt Sıkılmaydı хай Узенерим Дубай мой вай Имитировать кочку или яму, потому что либо на кочке, либо на яме у меня происходит стук. Вот, поэтому нужно вывесить колесо и, в общем, сейчас все покажу. В общем, суть в чем? Смотрите, чтобы самому, без помощи товарища, диагностировать, я делаю как? Делаю рычаг, кладу вот так, беру головку, чем шире, тем лучше. Вот так вот ее подкладываю сюда. Оп. Получается такого рода рычажок. Так. Чуть-чуть подальше. Чуть-чуть надо приотпустить домкрат, чтобы вот так она была. А то этот свободный ход нам не нужен. Чик. Чик. Оп. Все, нету свободного хода. Нету. Все, идеально. Теперь вот он, рычаг ваш. Все, самопальный рычаг. Все, и начинаем. То есть, типа, имитируем яму, либо качку. Вот, все, а вторую руку прикладываем к тому или иному узлу. И начинаем диагностировать. Все, вот это вот одной рукой дергаем, вторую узлы проверяем. Есть ли люфт, либо нет. Так, наконечник рулевой четко, шаровая. Шаровая тоже четко. Так, что мы еще? Стабилизатор, линьку. Не знаю, нет люфтов вообще. Дальше, что мы еще можем посмотреть? Развальный болт. Я так и думал. Развальный болт не дотянут. Ай, блин. Этим способом можно проверить, я не знаю, ну экстренно, вот так вот, если что-то происходит, можно проверить. То есть, если шаровая мертвая, таким способом вы точно увидите люфт в шаровой, 100%. Кстати, ребят, спасибо вам большое за инициативу поддержать мой канал донатами. С вашей помощью мне намного проще содержать канал и выпускать видосы почаще, полезные видосы. Поэтому я от поддержки не отказываюсь, не смею отказываться, не смею. Потому что ваше решение, и я его поддерживаю. Короче, задача какая? Теперь я хочу попробовать протянуть, например, шаровую, либо крепление к цапфе. Не знаю, что из этого выйдет. Может быть, что-то там расслаблено. Может быть, давайте шаровую. Шаровая у нас на 22. Попробуем ее протянуть. Может быть, где-то не дотянуто. Не, все четко. Так, крепление к цапфе на 17. Именно шаровая крепится двумя болтами. Вот. Что у нас тут еще есть? Что можно проверить? Наконечник рулевой. Да, на 17. Все четко. Люфт есть. Развальный болт трогать не хочу. Блин. Капец. Че, 19-шка? Посмотреть.
Блин, развал 100% уйдет. Блин, но он идет. Я сейчас буквально вот чуть-чуть сделал. Прям на миллиметр. Я не, даже полмиллиметра чувствую, пошел и убрал. Я не думаю, что из-за этого развал может уйти. Вот, поэтому хрен его знает. Но такого же не должно быть. А вот если здесь попробовать. А вот тут такого нет. То есть я вот столько же усилий прилагаю. И нету такого. Нету. А вот тут есть. Да, скорее всего, тут и есть люфт. Тяжка маленькая. Короче, понятно. Диагностика сделана. В общем, хотел бы похвалить вот эту тему. Распылитель вот этот вот. У китайцев что-то брал за 400 рублей. Сколько он там? Это не реклама. Просто для автомобилистов, для марководов будет полезно. Не знаю, литра на 2 он. В общем, я накачал. Вот так вот. Ой-ой-ой, ты куда? Я так накачал, и оно у меня стоит. То есть у меня омывайка всегда с собой. То есть вода с ферри в бутылке в багажнике валяется. Вот, я всегда вот заливаю вот так вот. Накачиваю. Руки когда грязные. Все, вода с ферри. Вот так вот коленкой надавливаю. Все, вот так вот чик. И все, и мою руки. Хорошо, хорошо. Все, потом тряпку взял, вытер. И все. Офигенная тема. Не надо, блин, по 100 этих салфеток тратить. Пока ты до этой салфетки доберешься, ты уже испачкаешь полмашины. В общем, я решил проверить сам развальный болт. А двигается ли он, то есть вот эта вот шайба регулировочная, да, которая толкает рычаг влево-вправо. А двигается ли она? Вот смотрим по меткам. То есть вторая, то есть вот метка и вот метка. Все, они совпадают, да? И когда я его кручу, метка не сбивается. То есть зачем ехать к развальщику? Только если я могу сам сделать. Вот, сейчас подтяну и проверим. Все, сейчас пробую еще подтянуть. И посмотрим, метка уйдет или нет. Оп! Фига себе, насколько провернул. Метка на месте стоит. Вообще классно. Так, а здесь-то мы не засекли нифига. Ладно, я сейчас так проверю. Не, а та не двигается вообще. Ништяк. Опа. Во, теперь четко. Вот, я и думаю, что за фигня, ну почему? Я же, вот у меня ходовка вся в идеале. Шаровая была бы там какая-нибудь беспонтовая, да, можно было сказать. Ну все, полгода прошло, что ты хотел? CTR, извини, как бы, да. Хороший китайский аналог, тайваньский. Они ходят по 3 года. Вот я и думаю, что неужели шаровая? Ё-моё, бля. Оказалось, вот он. Развальный болт не затянутый был, конечно. Так, стоп, стоп. Что-то я неправильно походу делаю. Надо же затягивать на загруженной подвеске же, правильно же? А я на вывешенной затягиваю. Неправильно, неправильно. Надо опять расслаблять. Переделаю. Начал ослаблять, метки ушли. Но это не беда. Сейчас самое главное, на вывешенном колесе мы делаем. Кстати, тут не двойка, а тройка должна быть. Вот эту почему-то с самого начала, она была в пыли, я ее не видел, метка. Вот она. Вообще она была на тройке. На примерно 2,9 примерно было. Вот, поэтому я немного изучил развальный болт. Как он состоит, блин, вообще я его видел очень давно. Я его, блин, выкинул. Ну, когда менял себе этот развальный болт. Выкинул его, блин, хотел его разобрать, посмотреть. Короче, самое что интересное.
Самое главное, нужно расслабить здесь обязательно гайку. Все. И потом вот этим болтом регулировать метки здесь и здесь. Все. Метки выставляем и затягиваем гайкой. Все. Затягивать гайкой будем на загруженной подвеске. Это важно. На загруженной, блин. Я сам, видите, чуть не забыл. Иначе сайлентблок, ну, который здесь вот в рычаге, под нагрузкой он порвется. Вот. Поэтому надо затягивать на загруженной подвеске. Вообще, что-то с ходовкой делаете, неважно что. Затягивать и протягивать болты только на загруженной подвеске. Это когда у вас сам узел нагружен под массой автомобиля. Суть в чем? Если вы в таком положении все зафиксируете, закрутите, и потом, когда машину вы, то есть, вернее, колесо отпустите, сайлентблок начнет, он же уже затянут, зафиксирован, сайлентблок начнет уходить вверх и рваться. Вот. А когда вы еще куда-нибудь на ямку наедете, колесо прогнется и вообще его провернет. Потом стучать будет у вас подвеска. Так, метку нам надо сделать вот здесь. Все, делаем. Здесь я уже ослабил на 19 ключом, вернее, головкой. Вот такой срывник у меня хороший. Без него вообще никуда. Вот этой шляпой ты ничего не сделаешь. Все, с той стороны тяну к тройке. Два и 9 примерно делаем. Все. Проверяем с той стороны. Тут вообще ушло. Раз, два, 3,5 ушло. Охренеть. Сейчас исправим. Так, значит, этот узел нагружен полностью. Все, метки выставил. Все здесь. И здесь. Все четко. Теперь надо затягивать. Даже не знаю, как сейчас затягивать. Наверное, здесь буду придерживать. Вот здесь придерживать. А здесь крутить. Охренеть, уже можно развальщиком работать. Стенд взять. И все. Да нет, конечно, мне еще до развальщика как. Оп. Самое главное, вот эту держать. Не отпускать. При затяжке, чтобы метки не ушли. Опа. Так, смотрим. Метка на месте. Там не видать. Давай еще раз подтянем. Ой, как хорошо пошла. Ну это все, прям край. Все, больше не надо. Все, смотрим со стороны рейки. Метка четко. Здесь метка тоже четко. Все, готово. Теперь надо будет ехать и смотреть, как же руль будет. Потому что я не уверен, что это поможет. Потому что мы откручивали и затягивали. Ну, хотя я все по меткам поставил. Вот, не знаю, как оно будет. Не знаю. Так, что, поехали, посмотрим сначала по кочкам. Уйдут ли стуки. Пока нету, ничего не слышу. Нет, пока нету. Руль пока прямо, но это я медленно еду. Сейчас выйдем напрямую. Сейчас будет видно. Оп. Так, ну все, смотрим. Все, руль прямо. То есть моя тема сработала.
Все, еду прямо. Так, сейчас мы еще разгонимся. Так. Надо даже руль показать. Вот, я руки убрал, вот рука. Смотрим. Что-то непонятно пока, надо же на скорости. Но я помню, когда выезжал с развала, где вы серию, помните, я вам показывал, где мне сделали развал. Я выезжал уже на такой скорости, уже руль вот так был. То есть, а здесь нормально как бы. Даже если какое-то отклонение будет на миллиметр, ничего страшного, я думаю, не будет. Вот, а так руль прямо, вот у меня рука. Все. И еще плюс ничего не стучит. Сейчас разгонимся. Все, вот я убрал руку. Но она плавно уходит вправо, но это, скорее всего, из-за уклона дороги. То есть резко ее не кидает. Руль прямо. Все. Вот сейчас ее влево тянет. Ну, это из-за уклона. То влево, то вправо. То есть в одну сторону, там, в какую-то конкретно ее не тянет. Вот. Такие вот дела. Все, сейчас надо тогда по ямкам поездить и послушать. Пока нету. Но дефект же проявляется не сразу, то есть стук. Не всегда, через раз. Поэтому сейчас я поеду и мы послушаем, что там у нас. Вот тут обычно я это чувствовал. Вот здесь вот такой вот лежачий полицейский у нас тут есть. И вот я сейчас покатался туда-сюда, и ничего, нормально, ничего не стучит. А раньше стучало. Здесь прям вот такой с кулак прям. Высота. Как бы показать? Все, попробовал, ничего, нормально не стучит. Все. Задача выполнена. И таким путем я проверил все 4 колеса. Ну вот этим вот рычагом самопальным. Вот, вывешивал, смотрел. Ничего прям, ну я ничего не смог прощупать. Потому что если были бы там где-то шаровые, либо на рулевой, либо на основной шаровой, внизу, вверху. Если бы они были бы с люфтом, я бы это почувствовал. Этого вполне достаточно, чтобы поймать люфт. Все нормально. Фиг его знать. Но основного стука нет. Вот. Поэтому шумел рычаг. Недозатянутый. Стучал. Вот. На том пригорке, вот я вам показал. Тут большой. Ну, с кулак он, наверное. У него там нифига себе. Вот. Поэтому ничего. Вот мимо него раз 15 проехал вот так вот. Вообще стуков нету. Вот. Поэтому что? Цель достигнута. Все. Устранили. Убрали. Поэтому, ребята, вам спасибо, что меня смотрите. Вот. Мы сегодня с вами в режиме онлайна сделали ходовку сами. Ну, то есть, без всяких диагностик там в автосервисах, где бы с вас взяли 500-1000 рублей, да, там у кого как. Все это можно сделать самим. Пробуйте так. Если ничего не изменится, то есть вы все пощупали, проверили, и все равно какой-то стук есть, езжайте на СТО. Пусть там проверят люди знающие. Вот. Поэтому все. Всем спасибо за просмотр. Проверьте, поставили вы лайки или нет. И не забудьте подписаться. Все, ребят.